Недорогая отвертка с набором, с храповым механизмом. Ну, некоторые называют ее реверсивная. Данная отвертка продается под разными брендами. И бывает два вида исполнения вот этого вот кейса. Выглядит вот так. У нас первый вариант. То есть все наполнение идет в нижней части. Есть то же самое, но подороже. В верхней части добавлены биты и сверла. И у нас вот такое название данной отвертки. Но, как я уже сказал, что точно в таком же кейсе есть точно такая же отвертка, ничем не отличается, но название будет другое. Причем я даже встречал, кроме этого названия, еще два других названия. Цена конкретно вот этого экземпляра в районе 1000 рублей. Еще один момент про этот набор. Этот набор у меня уже второй. Этот был приобретен около месяца назад. Но точно такой же набор первый раз и с таким же названием я приобретал в 2007 году в январе. То есть, вот интересно, это все было выпущено еще в те далекие времена и просто распродается. Либо данная компания до сих пор, точнее, под данную компанию какой-то китайский завод просто продолжает производство данных отверток. Вот интересно, более 10 лет этот набор представлен в российских магазинах. Исполнение самого кейса, что можно про него сказать? Пластик довольно такой тверденький, но он, конечно, прогибается, если на него надавить, потому что внутри, конечно, пустота. А вот это вот место сочленения мне нравится, потому что оно выполнено в таком варианте, что оно, в принципе, не будет ломаться, если вы не будете постоянно перегибать. А если будете просто открывать-закрывать, то тут ломаться-то, в принципе, нечему, потому что нету каких-то гнущихся элементов. А вот этот вот язычок, обратите внимание, за месяц уже появилась такая беленькая полосочка. То есть, теоретически, когда-то оно может и отломиться. Хотя, вот та отвертка, про которую я вам сказал, которую покупал в 2007 году, я не знаю, правда, сейчас она целая или нет, но 5 лет ее использования не приносило каких-то негативных ощущений. И вот этот язычок тоже была белая полосочка такая появилась, углубление, как будто бы что-то начало ломаться. Но, в принципе, язычок не сломался. В общем, из корпуса нужно обращать внимание и аккуратно пользоваться как раз вот с этим вот язычком, который открывает и закрывает. Так, в целом, кейс довольно хороший. Переходим к самой отвертке. Сама отвертка. Металл, пластик, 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 настоящая резина. Верхняя часть у нас открывается, и сюда можно положить то, что вам нужно в данный момент. Допустим, куда-то вы пошли к соседям, нужно что-то прикрутить, и взяли то, что вам конкретно надо. Много сюда, конечно, не положить. А сама резина к вот этому пластику, она не приклеена, она просто, так скажем, насажена и держится. То есть, если очень сильно покрутить, то вот эта резинка начинает проворачиваться. Но, опять же, если она будет проворачиваться, ее можно снять, приклеить и обратно одеть. Тут никаких проблем нет. Надпись крепкая, не стирается. Фиксируемый храповый механизм, 3 варианта. То есть, нам нужно, если жестко, чтобы он был зафиксирован, то есть, чтобы он был обычной отверткой, мы его фиксируем посередине. И у нас уже храповый механизм ни вправо, ни влево. Немножко люфтит, но это ни на что не влияет. И мы уже ей прекрасно будем работать. Если вам нужно что-то открутить по-быстрому в правую сторону, и откручиваем храповый механизм, естественно, будет срабатывать. Если нам нужно что-то закрутить, переводим в левый режим по стрелочке, и теперь мы можем прекрасно все заворачивать. Звук такой грубоватый. Чувствуется, что шестерня, которая внутри, она такая большая, массивная. То есть, ход у ней, не то чтобы маленький, но, в общем, если сравнивать с другими отвертками, которые у меня есть,
с храповым механизмом, то здесь так более грубовато это все работает. Но опять же, это абсолютно ни на что не влияет. Это просто именно особенность данного храпового механизма. Прощелкиваний никаких никогда не бывает. То есть механизм надежный и в принципе обслуживанию он не подлежит. То есть работает и работает. Биты. Все биты вы видите. Металл средний по качеству. Если сравнивать с какими-нибудь там Виха или что-то подобное, то, конечно, металл здесь более мягкий. Но с самыми дешевыми, конечно, не сравнить. То есть, все-таки металл здесь более-менее нормальный. На нем даже есть метка, как вы видите. Но не знаю, правда, неправда. Наверное, может быть, правда. Не знаю, не могу сказать. Но, опять же, возвращаясь к такому же набору, которым я пользовался 5 лет. В основном пользовался вот этой битой. И, опять же, за 5 лет ничего такого критичного с ними не произошло. Работали они, естественно, не каждый день, но периодически все-таки они были в эксплуатации. Но какого-то кардинального ухудшения самого металла, насечек, не было. И биты не приходилось менять. То есть, для дома, для семьи или для какого-то, может быть, на работе что-то прикрутить, закрутить. В принципе, этих бит хватит на долгое время. Кто-то, наверное, уже обратил внимание, что у нас есть вот эти звездочки, но в звездочках нет отверстий. А в современной технике и электронике все чаще и чаще применяют болтики, саморезики с шестигранниками, звездочками, и у них внутри идет отверстие. Потому что в болтике у нас есть пупырка такая, по-русски говоря, для которой, чтобы открутить этот винтик-болтик, нам нужно как раз углубление в звездочке. Но здесь вот этого нет. Опять же, почему нет? Возвращаемся к тому, что я уже сказал, что данная отвертка выпускается более 10 лет. Получается, я ее 15 лет назад покупал. Естественно, она уже продавалась. Поэтому в те времена в основном было распространено вот этот набор. И, видимо, до сих пор его и продают из старых запасов. Либо, опять же, возвращаясь к моим размышлениям, может быть, до сих пор этот набор производят прямо сейчас. Производят по старым лекалам, не смотрят на то, что уже, так скажем, биты нужно немножко модернизировать для современности. Но в целом, никаких проблем нет. Для того, чтобы воспользоваться головками, нам нужен вот этот переходник, подпружиненный шарик. Вставили. И все. Начинаем работать, откручивать, закручивать что-нибудь. Внутри, естественно, у нас есть магнитик. По головкам в наборе у нас от 5 до 12. Если нам отвертки этой не хватает по длине, то мы можем спокойно использовать вот этот удлинитель. Удлинитель стандартный, даже если он сломается, потеряется, он везде продается цена в районе 50-100 рублей. И на китайских сайтах даже я его встречал. То есть он универсальный, потому что посадочное место универсальное. Установили и начинаем крутить, вертеть, откручивать, закручивать. Люфт, вы видите, у нас небольшой присутствует. И некоторые люди, которые первый раз сталкиваются с подобными отвертками, такими сборными, даже без храпового механизма, начинают вот это вот ставить в минус отвертками. Говорит, что это за говно, да как так, почему все люфтит. Давайте разберемся. Во-первых, это универсальный инструмент. Он не предназначен для какого-то суперспециалиста, который с утра до вечера эту отвертку из рук не выпускает. Все-таки специалист, который именно занимается чем-то откручиванием, закручиванием на протяжении всего рабочего дня, будет использовать специализированную отвертку, обычную стандартную отвертку с хорошим металлом, без всяких вот этих вот насадок и бит. Это же отвертка для дома, для семьи, для кратковременной работы. И самое главное, для того, чтобы вот этот вот набор, он был очень такой жирный, массивный, чтобы в нем много всего было, чтобы он мало занимал места. И для такого набора вот этот вот люфт, абсолютно не критичен. Да, оно люфтит, но это вам позволит все равно и открутить, и закрутить, и никаких
проблем с этим не будет. Поэтому вот не нужно обращать внимание на этот люфт. Еще раз говорю, он ни на что не влияет. Поэтому вы должны это понимать и не прикапываться. То есть, если бы все тут идеально было и прямо вот четко, жестко, без всяких люфтов, хотя даже это в самых дорогих отвертках от немецких производителей, я обращал внимание, что люфт тоже присутствует. Может быть, он чуть-чуть поменьше, но он все равно есть. Без люфта это сделать либо нереально, либо это будет стоить бешеных денег, и отвертку за 10 тысяч, но она нафиг никому не нужна будет. Пусть даже в ней никаких люфтов не будет. И к тому же, будет у вас отвертка за 10 тысяч, у которой сборная набитых, у которой нет никаких люфтов. Вы будете пользоваться там, от силы 5 раз в год. И она у вас будет все остальное время лежать. И вы будете круто всем соседям говорить: у меня отвертка, у которой нет люфта. И толку-то от этого. Возвращаясь к данному набору. Все правильно встает, ничего у нас не выпадает. Правда, вот сами головки, они у нас не очень там хорошо фиксируются. И если перевернуть, они, конечно, могут выпасть. Вот эта часть держится жестко. То есть, она вставляется, и ничего у нас тут не выпадает. Также и удлинитель тоже довольно крепко держится. Отвертка у нас никак не фиксируется, она просто у нас внутрь ложится. И опять же, если перевернуть кейс, то она, конечно, может выпасть. Теперь про саму отвертку уже в заключении. Меня эта отвертка устраивает, она хорошо лежит в руке. У нее есть дополнительный карман, в который можно что-то положить, чтобы не брать весь набор, чтобы вообще взять только саму маленькую отверточку. Это плюс. Храповый механизм работает прекрасно, никаких проблем с ним нет. Удлинитель хороший, никаких, опять же, проблем с ним нет. Кстати, покажу, насколько внутрь вставляется бита. То есть, она вот намного у нас тут торчит, и можно прекрасно работать. По набору. Головок, конечно, тут не так много, но, опять же, с другой стороны, тут все самые такие ходовые маленькие размеры, которые могут пригодиться в сборке какой-то мебели, либо где-то в машине что-то открутить, прикрутить. Если что-то более серьезное, то все-таки вы уже даже не то, что не сможете подлезть с такой отверткой, а, допустим, вам нужна головка там на 15. Для этого уже, наверное, лучше взять либо ключ гаечный, либо какой-то набор больших головок, специализированных в наборе, чем крутить вот этой отверткой. Потому что все-таки нагрузка на отвертку и 15-е, тут до 12, допустим, 15-ю, 16-ю головку крутить все-таки уже не стоит, наверное, таким инструментом. Поэтому этого набора головок должно вполне среднестатистическому человеку хватать. Переходим к битам. Как я уже сказал, что металл, в принципе, более-менее. Кстати, сразу могу сказать, что набор вот этих вот бит — это один металл, прямо по нему чувствуется. Набор головок совсем другой металл. Во-первых, он чем-то у нас покрыт. И чувствуется, что металл здесь совсем другой. Какой металл? Черт его знает. Но, по крайней мере, что-то такое простенькое открутить вы сможете. Металл не поплывет. По битам не хватает более современных бит, звездочек с отверстием внутри. Но если вам такие понадобятся, вы их спокойно можете приобрести отдельно. Они продаются. И просто заменить эти, выкинуть и поставить сюда то, что вам нужно. Потому что посадочное место, вот это вот, оно, естественно, будет одинаковое. И у вас получится такая бита, которая вам нужна, с отверстием посередине. То есть, тут тоже никаких проблем нет. Можно, еще раз говорю, докупить и собрать тот набор, который вам надо. Набором доволен, к покупке рекомендую.